Вот у нас тут шаманский чайник поет. А завтра раскручу. Я думаю, это мышь, что ли, в углу запела. Или это сверчок засверчил. Это Серегин. Термос. А, да. Да, чай у него чудный. Ох. А что кусочек стыдливости арбуза остался? Ну, а мы вот едим постепенно. Вот этот торт, значит, остался. Вот у него меняется звук. Был торт еще, знаешь, как называется? Рахат. Лукум. Да. Он безе, грецкие орехи и, по-моему, что-то еще. Какой-то крем. Как будто радиопередача это не пойманная. А неопознанная. Твин Пикс. Недопойманная. Недопойманная. Куда это его? У нас прям как... Это реально он? Конечно, чайник пищит. У нас как настоящий день рождения, когда все жрут, потом уже так обожрали, что встать не Слушаем могут. термос. Советский день рождения сначала Термос все жрут, это потому что выпили. потом встать не могут, потому что обожрались. Потом загибаются, ах, зачем мы так плохо объелись. Это советское день рождения, оно так должно быть. Только салата оливье не Нет, хватает. почему есть плавленый сырок? А плавленый сырок все классно. Плавленый Да сырок я с на видео, арбузом и с да, картошкой. это все хорошо. вообще. Если вы Мировой слушаете термос, это закусон. еще ничего. Дело Когда в том, что термос начинает слушать вас. Если он вам отвечает, а это Если проблема. долго смотреть, слушать в термос, термос начинает слушать тебя, все правильно. просто раньше дни рождения, помимо еды, там еще танцы были, а потом танцы девались. А, когда ты да, делись. Когда поел, еще танцевание. Поел, потанцевал, в результате все растрясается, а так только накапливается. А сейчас я спою, раз меня покормили. Сейчас запою. У меня есть несколько песенников. Сейчас запою. А и Сашина гитара-то где-то есть? Есть. А он сказал, можно. Он сказал предельно осторожно. Ну Он я мне ничего не сказал, буду, а колено бить не буду. Мама, ладно. предельно осторожно. Я ничего Руки с ним не помыла. буду. Я помою, да. Ты Прокипятила. Прокипятила. У меня салфетки влажные. Чтоб липкие руки не... Ладно. Так у нас Ванька ему увидел гитару, и ему надо. Он же, И да. Настя заказала. Китайцы делают 200 рублей всего гитарка. А, ну как Вот это, такая. укулеле, да? 4 струнки. Но он плохо вел себя, так мы ему убрали сначала, а потом он так красив. Ну, А он укулеле. мне говорит, бабушка, ты мне только скажи, куда ты ее спрятала. Я это плохо себя вел. Куда ты ее спрятал? Ты мне только скажи. Я говорю, так секрет это не выдают. Как я тебе скажу? Он пойдет и достанет. У них вообще это, он спрячется, показывает, где спрятался. Ищи меня, и он доволен. То есть он не понимает, что это. Смысла Да. прятать? Ну просто ему очень приятно, что ты его находишь, ищешь. Да. Ну да, да. Маленький же. А сколько ему сейчас? Ну, 3,5. О, чайник перестал Главное, петь. Все, да, кондиция дошла. Да, он завершил песню. Все, песни. Добавить? Он отдельные... Слушай, если вот у тебя сделать такую какую-нибудь тихую комнату, и можно записать. Так мы записали уже, Я нормально. думала, вот эти вот ракушки, рапан, что там море-то шумит. Это в ухе. А оказывается, это мы слышим свое кровообращение. Так ясно дело. Кровь в ушах слышу. А я Фактически думала ты там всегда, слышишь что не это кровь в море. ушах, а откуда просто ж там все море? окружающие звуки. Ну вот говорили, что это... Меня вообще это изумляло, Якобы что оно из моря. как это люди считают, что какой такой шум моря. Я вот чувствовал, что это наверняка какой-то физический обман. Там. А, ты все-таки Еще Это в просто юном окружающие. возрасте, подкапывался, да? в юном возрасте я как любил читать всякие разделы там занимательная физика, вот это вот. Я понимал, Серега, что это древнее море, которое у тебя в крови любая шумит. неведомая вещь, мне объясняется физическим Это ты когда явлением. плавал тогда, был такой Да. моллюском. Люди стали вот говорю, типа в ракушке шумит море. Чё они плетут фигню? Ну это явно. Ну только мне казалось, что это шумит воздух какой-то, который вот тут вот. То есть я тогда какие-то гипотезы строил, но они строились не на физике, не на шизотерике, потому что это дует воздух, там какие-то потоки. Вот я такие строил предположения. Я понял, что да, я могу ошибаться, возможно, по-другому, но я предположу, что это именно вот так. Вот люди такие, ну, ой, типа море шумит, да какое море? Море. Если воды туда налить, А если, если под водой? под водой, Под Тогда водой море послушать ее.
Нет, если послушать тебя под водой, что ты услышишь? То же самое, окружающие Я звуки, только, практически то же самое. ну, только приглушенные. Ну, А, потому кстати, что она же интересно, когда это... ныряешь под воду, вода же давит на мембрану. Или на- Барабанные перепонки. Перепонные барабаны. Если ты будешь ее закрывать этой, Ну да. она не будет давить. Сначала. Ну, будет. Маска А, влиятельна. ну смотря насколько нырять-то. Ну хотя бы нам на метр. Ну, на метр... В смысле, метр над головой, не да? будет, в принципе, Хотя, разницы-то. хотя на самом деле там стремительно увеличивается давление. Вот, например, гермобокс для экшн-камеры 30 метров предел. Ну 30 метров так-то это дофига. Да. Это выше, Ну чем да. 9-этажный дом. Представляете, такую глубину? Шардаши нет такой глубины. Да, вот видишь, даже то есть, вот, прикинь, вот дом 9-этажка, это чуть меньше 30, я считал, это все равно Ну да. Ну мы лезли на эту башню. Малёпки. А, где-то фотки. Не малёпки. Брусянки. 30 метров. 30 метров? Страшно было вообще. А Тут точно так же, это только там на А ты-то там был, я не помню. Ты не Ничего, залез? просто туда залез. Я это в самую же... А, да. Я лезла с большим трудом. Они залезли. А как ты обратно потом? Ну я Слезаешь. обратно легче. Я думала, Да, я Там же наоборот. лесенка. Меня обратно не стащишь. страшнее. Мне туда было, а мне обратно легче пошло. Я просто помню в